если ты не понял. Блог? Влог. Александр? 4. Итак. Хороший. Да, я часы сели, я не могу сказать сколько времени. В общем, сейчас еще 21:20. Во-первых, нужно со всеми поздороваться. Всем привет. Всем привет. Это наш новый видеоблог. Yes. Как сказал Ярослав, мы должны вести теперь как блогеры, поэтому начинаем все как У нас надо. теперь недельный влог, он закончится реально ровно через неделю. Перейдем к третьей общажечке, чтобы, значит, Поесть. какая-то вечеринка, не участвуем, чтобы поесть, просто жесткий видеоблог, чтобы поесть, упаковать одному человеку подарок. Там такой подарок. Потому что следующие кадры это вообще... Переодеть мой форум Россия, потому что, кринжа я навалю. Вот. И выйти, собственно, поехать за 3-9 земель на другую сторону Москвы, чтобы поздравить нашего близкого друга с днем рождения. И ему сегодня 2:0. Да, 2 года ему. Ну, ничего, мы его любим таким. Я не могу это терпеть больше. Мы поссорились с Ярославом. Поэтому мы дарим ему только пакеты золотого яблока. Ну, Но, к сожалению, на больше денег что у нас вообще? не хватило. Короче, мы решили, что мы просто сейчас поедем в широку пить, и все. Всем пока. Я не бухая. Ты хороший, я плохая. У нас еще торт есть, там надо свечки открыть. У нас... Я не хочу, чтобы я читала университет. Ярослав, если ты смотришь это видео, и ты нас больше не увидел, нас отчислили из-за Всё тебя. это было ради твоего дня рождения. Надеюсь, ты рад. Все, вот. Я сразу вообще не провела вообще. Реально. Да, наверное, они могут потухнуть. Давайте в тишине без музыки. Какой плакат хороший. Я просто стекаю. Сейчас будет только не сдувать, а то будет 2 лет. Пожалуйста. Пожалуйста, подожди. Все, вот теперь загадывай. Давай. Ты не на куртку пойду. Да что ты не узнал, что ты хочешь? В смысле, ты загадал уже? То есть ты все это время сидела. Нет, просто придумал момент. Ладно. Сейчас там не золотое яблоко. Хороший вторник. Даже понедельник, надо было понедельник дарить. Нет, ты в поезде будешь ее делать. Что, трусы? Посмотри, с чем. Ну, у меня как раз заканчиваются опять. Ну, носки надо было белые еще, знаешь. Ну ты завтра рисовал. Почитай, что написано. Что написано? На попе. Мне нужно пиво. Да. Ты английский-то учишь? Да, вы что, мы вино тогда пьем, если пиво? Надо было пиво еще в пакетик положить, когда там Ну это писали прости, мы будет. не додумали. Порежь. А что, смерить будем? Как понятно, все нормально. Ну, в смысле, Мы очень старались, если зачем честно. мы тогда ее покупали? Мы хотели, чтобы ты сейчас показы устроил. Мне будет. Вот депо же есть по языкам в политехе. Это не ты, А у Ангелины не будет аллергии? Попробуй погладить. Вот, все. Что, мне оторвать? Сюда снимай. Сюда. Как он рвет, сам будешь выкидывать это. Блин, наверное, это Гуччи. Где радость на лице, я не Я вижу. смотрю, какой размер. Ты разденусь? А, вы? Давай. Не, хорошая прям. А спиной? Ты рад? Отрывай, конечно, Ты рад? отрывай. Отрывай, говорю, отрывай. Не мешает. Только не быстро, как все. Летом поздно темнеет, а значит можем дальше гулять. Сегодня целуемся в парке, и завтра будем опять.
когда ты Не будешь. Я даже не знаю слова. У меня есть турецкая как. закрываю глаза. Хочу тебя увидеть опять. Извини, ты будешь резистором. Ангелина, кто ты сегодня? А если будешь обрабатывать сигналы, то будешь транзистором. Можно не так агрессивно. твое воспоминание. Нет, давай текстом Та-там, какую-то та-там. водку. Ну давай, Я тему. отвечаю, ты. Нет, стой. Дай воду мне. Я пить буду. Нет, я. Так. Точно, я ночью пил с открытым окном. Пил и спал. Подождите. Итак, сегодня 19... Можно меня нормально снимать? Ну, сегодня 19 марта, 23:06. Вот. Мы сидим в поезде. Продолжите, пожалуйста. Там пальчик попал опять. А Гелена сказала, что она хочет кукурузиться и залезть на верхнюю полку. А в сейф кто полезет? Ты? Я не Как помещусь. не можно нормально делать логи, если я пытаюсь, типа, вывести? Нет, настроен. Пожалуйста, Ангелина, мне нужно твое включение срочное. Давай. Хочешь говорить? Все, быстрее. Все, давайте. Что, поездов мы едем вот в зелёную. Блядь, ну включишь вспышку, мы как будто в жопе у негра. Даш. И теперь твое воспоминание. Ну почему вы два черныша? Мы утром будем такие... Что и дальше? Это Дорка для Ангелины, это Дорка для Даши, это Дорка для утят, это Дорка для котят. Дед, может ты все-таки перепишешь завещание? Отец говорит Ангелине, что это за жизнь? Лежишь целыми днями на диване, смотришь телек, пацанов домой будешь, ешь чипсы, пьешь пиво. Батя, а я не понял, ты вот это сейчас меня критикуешь или завидуешь? Познался. Подушку верни. А, да, больно. Дай подушку. Это и загадочный экран. У нас такой источник запаха. Смотри-ка по виду. Я такой. Вид. Мы уже все поели, поэтому не будет эстетик влога. Возьми, возьми. Ложку давай, за маму. На видео мама твоя увидит, что ложку за ним не села. Давай ложку за Артема. Артема там не увидишь, что ложку за него не села. Давай, давай. Даже снимай ее, снимай. Смотри, Достаточно, я... Мы находимся в зеленом доле. Дима. Это я. не пути. Бабку или детку. Мы хотели их пораздражать, но там никого не было в итоге. Ангелина могла бы спать на нижней полке, но она лох. Реально, я лох. Игорь так не узнал проводника, если там сосед будет или у нас. Реально, прикиньте, если я узнала, я могла нормально поспать. Светит солнце, Так, тает лужа. жарит жестко. ты фотографируешь птиц, а я стою. Жесткий кайф. Время так быстро. Я просто сутенерший. Я просто в шоке. Мы с моей мамой едем в Свияжск. Моя мама. Мы из Москвы приехали просто. Дико. С той стороны Ярослав.
короче, на джипах, когда в этой в пустыне Сахара, знаешь, я не помню, как называется. Правильно или как там? Ну вот, это не столько эмоций мне принесло. СМИ тоже за не видно. Это только СМИ. Это красиво. Девушки была такая. Там было... На навигаторе было написано разрешенная скорость 90, мы ехали 115. Короче, Ребята, даже я, а я настолько стара, что я училась кататься на копейке, и вождение сдавала на копейке на старой. Вы даже не знаете, что это такое. Даже меня это удивило, потому что на такой тачке я не катала, и каталась с 1994 года. я считаю, что за данную поездку, за данную машину Нам стоило... должны денег. Нет, наоборот. Мы стоило заплатить отдельные деньги за впечатление, полученное в течение поездки, потому что это, как говорил Ангелина, в течение поездки, это как в пустыне где-то в Дубае просто покататься. Такой же На диких верблюдах. такой же драйв, такой же экстрим. Я даже снимал в экшн-моде, но единственный раз был оправдан в этом плане. Вот. Ну просто, короче, только ради этой машины стоило поехать. Отдельно 5 звезд за музыку. Это вообще просто. Мы там жестко все прочувствовали. Спасибо. Помимо этого, Отдельное спасибо Рустику из ЗМК, который дал нам совет ехать по льду. помимо этого всего, было очень удивительно, когда данный Экспонат. когда данный водитель ехал по рядовой приправе с открытой дверью. Я тоже с этого просто. Ну, я думаю, это было связано с тем, что машина могла перевесить в другую сторону, она просто перевернулась и утонула. Или, ну вообще у меня была такая мысль. Да. Вообще у меня была такая мысль, да, что если вдруг мы не утонуться, просто выскочит и отправит нас. Если честно, Но я тоже так на секунду я хочу поставить этого замечательного котика, который сидит вон там. Ой, какая. Киса. Сидит. Давай, Данчик схватит эту сторону. Денчик сладит, это мы утро. Речик сладит, это я сегодня со второй полки съедала. Мы находимся на территории храмового комплекса, охраняемого ЮНЕСКО. Начнем издалека, с геологии. 140 миллионов лет назад на этой территории было древнее море. Так как в то время наблюдались процессы горстных грабин, поднятия земной коры, то образовался этот остров. На самом деле остров был гораздо больше, раза в 3 по площади он был больше, и у этой горы был еще... была деревня. Но при затоплении Чебоксарской ГЭС, когда запрудили часть Волги, получилось так, что уровень воды поднялся, и деревня, которая была ниже этого уровня, она вся ушла под воду. То есть там деревня сейчас есть, там можно чего-то найти, но, в общем, вся эта деревня находится под водой. Осталось только то, что находилось... Это миф или реальность? Это реальность. Это реальность. Когда строили Чебоксарскую ГЭС, уровень Волги поднялся, и то, что находилось внизу под этим, на самом деле, очень большой был, все ушло под воду. Там много чего под водой можно найти. Интересно, вот это очень древний остров. Лезем. Но когда пройдем подальше, я вам расскажу про Ивана Грозного. Пройдем. За то, что только раз в году бывает май. Не вообще чистый прям. Как море. Смотрите, как луна красивая. Да, трэш. Уехала она в Саратов. Да? Сейчас она Волгоград уплывет. По Волге. На место положить уж. Я больше ему не верю. Давно пора было. Реально. Я вот его мама, я и то ему никогда не верила. А мир устроен так, что все возможно в нем, но после ничего исправить нельзя. Этот мир Ну давай еще стой. По очереди все. Стандартный пак у нас тут. Это Булгакова. Учите, сукины дети. Я вообще клевые, конечно.
Манивать. Для этого нужно взять дурман Это и бросить. Меня одурманили. Дурманили. Посми. Вот там работают по-скорее, токсичные люди, у которых скоро будет жуткий понос. А потом, возможно, они от него скончаются. В каком смысле уже вам решить? Такие мы добрые. Добрые. Куда идем там, Марин? Реально? Реально. Что пьем? Ярослав, что пьем? Почему мне никто не отвечает? Напиток заклинательный. Эликсир жизни. Из дурмана. Это твоя подруга, да? Я ей загадала желание, зарплата должна прийти скоро. Брат, никогда не сдох. Просто больше не работал. Приезжаем через 2 года. Новый закон. Фотографировать здесь нельзя. Это стоит фотоаппарат, который никогда не ломался в жизни. Что вы думаете? Это же другой фотик. Ой, уже другой фотик. Он больше не работал. Все. Ну, почини потом Так что, вот сразу говорю, все телефоны свои не вставайте даже. Очень больно смотреть на заброшку, в которую не можешь залезть. Очень красиво. Да, и тихо здесь. Как вы вообще пишете то, что сегодня происходило здесь? Душевная. Культурная программа у нас проходила. Экскурсия. Много чего интересного узнали. Спасибо маме Ярослава. Идет закат. Я делаю шаг, делаю второй. Дорога под ногами, небо над головой. Двигаюсь уверенно, как стрелки на часах. Откуда не скажу, а куда не знаю сам. Я уже поставил видеосъемку. Стой, сейчас 1х. Да. Я уже поставил видеосъемку, она уже идет. Да. Подождите! Все, она уже идет? А что ты увеличил-то? Подожди. Ой, пошли. Одной ногой, да. Вот так вот. Ага. Я делаю шаг, делаю Нет. второй. Дорога под ногами, небо над головой. Двигаюсь уверенно, как стрелки на часах. Откуда не скажу, а куда не Ну? знаю сам. Очень. Мы его потеряли. 5 лет. Мужчина, сказайте, все хорошо. Это была тревога ложная. Что вот пусть вам руку подает? Столько путей, Как мне залезть туда? бесцельно блуждающих в этой плоскости дней. А телефончик где? Я точно такой же, но немного живее. Ведь я делаю шаг, делаю второй. Дорога под ногами, небо над головой. Двигаюсь уверенно, как стрелки на часах. Откуда не скажу, куда не знаю сам. Ведь я делаю шаг, делаю второй. Мы ведем репортаж из прямо нашей комнаты. Сейчас пора вставать вот этому человеку, но... В смысле, ты 5 раз будильник прозвенел? Даже не я первая тебя разбудила. Будильник сам все за себя сказал. Я прозвонил будильник, мой родитель решил, что мне нужно на работу, и я сплю, меня снится, что я еду на будильник. У Ангелины будильник вот такой. Я ее бужу, она так смотрит на меня, смотрит на будильник, типа, отключает его и ложится дальше спать. Норм? Я считаю, не норм. Все, пора уже обедать, если честно.
Много. 38 рублей это много. Очень много. Я думала рублей 20. Нет, 38 рублей нормально. В Москве 62, если держишь в курсе. Нет, по Да. тройке 40. А без тройки 62. Тоже есть карта кредитная, держишь в курсе. Почему мы не купили карту? Зачем? Ты здесь покать не будешь. Мы находимся на Северном вокзале. Дальше, мы подальше, поедем отойди, на но я специально от тебя отхожу. Кремлевский. Я от тебя специально отхожу. Что ты меня бьешь? Все, упаду и все. Мы в Казани. С вчерашнего дня, вчерашнего ресурса было 0. Сегодня мы продолжаем наш влог. Говори, Нечего сказать. где мы? Куда мы едем? На какую станцию? На площадь такая. Почему не на Кремлевскую? Там как раз пройдемся. Нам нужно идти. Давайте поедем. Нужно обед строить. Давайте подумаем. Нам надо... Пожалуйста, Нет. я так туда хочу, я очень хочу. Это не будет. Мы пойдем в нормальное место есть. Не такое говно. Папа. Гомнили и сидят. Смотрите, как он открыл свою руку. Да. Сегодня мы вот смотрим на Казань. Очень красивый вид здесь. Сегодня мы гуляем по Казани. Точнее, Ярослав заставил нас пойти по мосту пешком. Я вас заставил? Я обожаю ходить по мосту пешком, если честно. По комнатам сидим, молчим и фантазируем, как мы с тобой вдвоем в костюмах птиц в забытом парке построим лестницы. Мы построим лестницы от земли до месяца. Танец в невесомости. В главных ролях конченый идиот. Разбуди детей. Мы Сейчас будет, сейчас будет. срочно рассказать. Баллов спонсируешь, типа она не упала обратно. Нарвала, меня на построились, попала. Дубно. Восемь, казалось бы. Ярослав! Копай! Да? А здесь не ее туалет сделался. Туалет сделался. Она очень долго терпела. И... Ярослав! Да. Ругает. Это не смешно. А там вот сидит, улыбается. Выстрелом в живот. С кем я общаюсь? Пожалуйста. Я не могу так больше жить. Мы просто шли. Никогда не дойду до дома. Круг нарисовала. Съедать без мейкапа сложно. Ты просто прилетела мне в очко. Ты, да, что у тебя отсюда вырывалось. Я просто в шоке. Это пиздец. Это не я говорю, а кто еще это сделал тогда? Нормально, что она мне бутылкой в глаз прилетела мне. Итак, до того, чтобы встретиться пойти в театр, остается 1,5 часа. Мы почти у Кремлевской. Кремлевская вон там. Где-то вон там. Вот, вот Кремль. Вот женщина стоит. Я хотел вам говорить, но несмотря на лед, здесь на самом деле очень много рыбок.
Подождите. А подо мной земля крутится как назло, будто бы ничего и не произошло. Просто рок звезды погасли все В Казани получается, я только сейчас поняла. в особняке. Хорошо получается. Будто бы ничего и не произошло. Просто нам правда не по глазам. Все как и 100 лет назад. Такая ситуация у нас на сегодня. Главный конкурент у нас дополнительный. Еще есть третий. Да, вот это я. Всем привет. Два солнца у нас сегодня. Одно на обед, другое на ужин. Нет. Мне кажется, одной будет Там нормально. 8 штук. Да нормально, я 2 съем, и мне достаточно. Нужно еще хлеба и вообще просто. Ну мы же... Все, есть съем. Сегодня мы идем на Волгу. Сейчас будем долго идти. Теперь вот это. Не видно, как оно горит, но горит. Сосиски. Давай маршмеллоу. покажем. Еще покажем. Задом повернись. Там повернуть. Да, я открою. Полный вообще. Вот так. Все. Ну мы хлеб будем разжигать. Мы просто хлеб купили, покормим гусей. Ну, в общем, там хлеб, шмлеб, пиво, шмиво. Вот. Даши кофе на банановом. Извините, не могу избавиться от московских привычек, мне кажется. Сейчас мы будем идти около часа или полутора до Волги. Я одета немножко не для Волги. Ангелина Ничего, как я будто как бы- детьми просто выбралась куда-то в лес. Провоняем костром. Вот, Ура! надеюсь, что у нас получится его развести. Надеюсь, нам получится провонять. Вообще, мы должны были ехать в Йошкар-Олу, но решили, что это не стоит 2000. Туда-обратно, так еще и там. Извините, где ее шкала, а где сосиски на Волге? И поэтому сегодня решили устроить день Зендовки. Прочувствую все силы Свинодольска. Сосиски. А вот там едет машина нас взрывать. Осаждаем? А? А, да. Мы находимся на фоне графика. Летут там сзади. Очень медленно идут. Погода отличная. Мы почти на месте. Через минут 5 уже будем думать, что делать дальше. Солнце светит ярко, никого нет, тихо, поют птицы. Супер. Ангелина опять злая, посмотрите на нее. Опять что-то говница идет. Да, тоже изменилось что-то. Совсем что-то вот все уводит. Ребята. Ничего. Еще обратно идти.
обряд, чтобы деньги пришли. Деньги приходите. Деньги приходите. Деньги. Ура! Делайте так каждый день, и спина не будет болеть. Ангелина в шоке. Ангелина von der Zeit. Смотрите, у нас тут, короче, вот эта история не зажигается уже примерно 2 часа. Уже скоро темнеет, наверное. У меня в руках кора, у Ангелины хлеб откусанный и сосиска, у Даши тоже. И Ангелина пытается пожарить сосиску иным способом. И ты бьешь на поражение. И я как птица на стреле. Давит сила притяжения. Немножко раненый боец у нас вышел. У Ангелины уже гузок вырос. Курская Фейбл не выдержала этого напора. Ну прям кто на нее упал-то. Я как птица на стреле. Там, где мы будем, туда никак не добраться людям сквозняком. Говорим пока. Там, где мы будем, там только звезды горят на блюде, а иногда Кем я хочу? Депутатом. У него будет уже портфолио. Пожалуйста. где мы будем, там только звезды горят на блюде, а иногда летят к ногам. Мы станцуем на прощание. Ангелина стала веганом. Находимся на озере Вот так, Каван. встань. Наблюдаем красивую картину уток на озере. Вот, стоим, любуемся. Даша пришла сдавать устный экзамен по русскому языку. Я не сдала. Комментарий. Комментарий. Очко снимаем. Комментарий такой. И как? Ну, Что? говори сейчас. Холодно сегодня, ветер. Уинди. Сегодня windy weather. Покажи покупку свою. У меня сегодня вот такое. Хороший покупок. Я довольна. Давайте, комментарий, Денчик. Часть Казани. С проживанием в основном местного татарского населения. В середине 16 столетия. Вот оно. Все- Слобода имеет 3 исторических части. Якулачье, северная, деловая часть, Закабане. Деловая часть вот стоит, смотрите. Деловая часть стоит. Какая? Деловая часть стоит. Центральная, культурная, жилая, южная промышленная. Подтекает. Ярослав меня украл очки. Ангелина сегодня ходила в душ, поэтому она сейчас пойдет туда. Давай. Это мои очки вообще-то.
Ну, ты мне их отдал. О, смотрите, как красиво. Ты забыл? Казань, Манзарат. Мужчина, вы как с картины. Даш, ну-ка скажи что-нибудь умное. Как дела? База. С пакетом. Раздевается. Пошел. О, да я тут песню подставлю. All that I have is all that you've given me. Did you never worry that I come to depend on you? I gave you all the love I had in me. Представь, что ты арбуз, And now I find you lying, что картошка, and I can't черника, черешня. Покупки из аптеки после здоровья, чем из золотого яблока. Нормально, Даша? Ситуация. Вот они стоят Мы не съели. с пакетиками. Ну, в том, что можно что себе вот Versace Man. Хочу пахнуть мужчиной. Все. Салфетку еще надо было взять. Так, чисто за 20 рублей, чтобы хоть, хоть что-то. Ну, как-то так. Ваш комментарий. У меня нет комментариев. А что в пакете? Я купила себе ручку, значит, писать в школе. Черную. И газдавайте, наверное. Вот. Салфеточки. Я обалдеть. И вот это вот что-то на лицо. На яйцо? На лицо. Да. Не поняли. Вот это мне очень надо, потому что я стрелки не могу рисовать. А я думаю, ЕГЭ не можно написать без нее. Сейчас мы ждем водителя личного нашего. Сейчас он приедет с машиной. Чтобы поехать, да. Чтобы поехать дальше. Автомобилист сравнивает счет, к сожалению. Ну ничего. one and two. So I just resign myself to it every day. Светло. И травка зеленая. Ровный газончик. Самокат только неудобно, потому что нужен, как в Питере, самокат здесь с подвеской хороший. Потому что эти тротуары все попорчены. Tell me all apart. You better stop before you go. Уже накрыли поляну. Привет. В порту. Все, в порт куда-нибудь метнись. Я вот сюда метнусь. Это мой дом, после Вероника. Давай туда метнись. И визу получи. А сколько? Дай ему визу, Даш. Рождения! Днем рождения! Нет! Ура! Эстетика умом. Почему ты камера? Почему у вас 6 молодой человек?
есть если вставить спинку, то будет Что це дня? Спасибо И еще? большое, вы что потратили? У меня есть небольшой подарок для тебя с папой на день рождения ваше. Небольшой. Не очень большой, да, такой. Ну такой прям. Так, стоп. Держи. Что, С ума что ли сошел совсем? Рад, что у меня есть бандурный таскать. О, блин, нифига себе. Наш комментарий. Я в шоке. Я просто несколько раз на том струне сейчас убрать. Завершение нашего очень грустное, да. Нам так понравилось. Что-нибудь скажи. Надо повторить, повернуться летом. Летом классно. Папа нам вчера сказал, что мы уже как родные. Надо приезжать летом. Это он после того, как с Марком и с Яном подрался. Подожди, это история молчания. В общем, я не смог взять билеты в два других вагона, взял в этот, и в итоге он прямо вот здесь. Такая ситуация. Я? Опять ты будешь мне кровать поднимать? Да. Мажет. 3. Это на обложке будет на видосе. Спасибо, дура. Я тебя прифотошоплю. На камеру скажи. Грустно, конечно, что наше путешествие заканчивается. Очень, если честно. Но мне сырники понравились зато. Мне нет. Работать не хочется. Поэтому хорошо, когда ты безработный. Ничего на свете лучше нету, чем бродить друзьям по белу свету. Тем, кто дружен, не страшны тревоги, нам любые дороги дороги, нам любые